Кто бросит мне вызов, а? Кто здесь? Смельчак, вы что ли? Это я тебе брошу вызов. Кот Мурзик, давай, ты и я. Все на старт! Внимание! Мурзик всегда готов надрать к этому блохастому попу. Замолкни, котлета, а? Моторы прогрели! Марш! Понесся жирок по кочкам. Догони меня, блоха. Мурзик, я из тебя виска сделаю. Посторонись! Что такое? Гоните сосиски, я первый! Давай, Мурзик, я пойду на работу, пока. Вот и ушел хозяин, мне грустно, я его вспоминаю, альбомы с фото листаю, мороженое доедаю, подушку его смыркаю. О, Мурзик, я кружку забыл свою. Ладно, пока, давай, до вечера. Итак, приступим. Молодцы! Шедевр! А вам понравилось? Не забываем подписаться на канал Доми Шоу, и новые приключения ждут вас. Всем пока!